Сейчас я немного переместился в другую точку и решил вам показать красивую природу, которая по большей части мне напоминает какой-то лес. Я стою недалеко от набережной, воздух тут просто шикарный. Просто дышишь полной грудью, правда. Вот она измена. Стоит захотеть, и ты изменишься. Не говорите, что я не могу измениться, я не хочу измениться, у меня не получится. Всегда себе говорите, я изменюсь с Божьей помощью и вперед!